Приветствую всех на канале Шараш Монтаж Кастом. И сегодня продолжение ремонта Opel Astra H. И видео будет о ремонте задней арки. Вот такая арочка, вся в жуках. Но сквозных дырок нету. Так что можно обойтись пока что без сварочных работ. Попытаться отремонтировать без сварки. Вот я уже начал зачищать. Начинаем ремонт зачистки поврежденной поверхности. Пестковым кругом на болгарке. Кто-то может, у кого-то есть другой инструмент. Конечно, в идеале здесь от пескостроить можно было бы, но из-за отсутствия пескостроя будем зачищать болгаркой. Пока поставлю на паузу. Итак, продолжим видео. Хочу заметить, что чистить нужно не только там, где сдулось лакокрасочного покрытия и жук вылез наружу, а чистить нужно до чистого металла, чтобы нормально был металл. Потому что если не дочистите, то поднимется этот жук, появится на том месте, где вы не дочистили. И то, что он до сих пор там все нормально было, это просто было дело времени, это было. Сейчас опять на паузу поставлю, почистим дальше. Так, продолжим. Я почти дочистил. Вот о чем я говорил. Вот здесь коррозия. Очистить надо больше, дальше за коррозию, чтобы полностью более-менее ее локализировать. Потому что если останется чуть-чуть, то это чуть-чуть через некоторое время, из-за этого чуть-чуть через некоторое время вся ваша эта работа на смарку уйдет. И еще по поводу инструмента. Если труднодоступны какие-то места, куда болгарка не влазит, можно воспользоваться, например, бормашинкой с любыми насадками. У кого нету бормашинки, можно такую же насадку или какую-то другую использовать в шуруповерте или в дрели. Ну и после того, как зачистили, все равно остаются где-то маленькие картера с ржавчиной, куда даже болгарка или бормашинка не достанет. Если их совсем мало осталось, можно воспользоваться кислотным грунтом. Он эти совсем там микро точки преобразует. Но если их множество и пескостроя нету, придется использовать какую-то химию, какой-то преобразователь ржавчины. И после того, как зачистили, нанести. Сейчас множество видов этих преобразователей, там, которые на основе кислоты, на других основах, которые там надо смывать перед дальнейшим ремонтом. И, в основном это на основе кислоты, которые ортофосфорные, которые, так сказать, дешевая линейка преобразователей.
Но те, которые подороже, например, вот я буду пользоваться преобразователем фирмы Sonax. Это не реклама, просто то, чем я сейчас буду пользоваться. Это как бы, так сказать, аналог динитрола. Смывать его не надо. Он эту ржавчину там преобразует в грунт, и через сутки можно продолжать ремонт, наносить следующие материалы. А использовать его кисточкой наносим на место ремонта. Через час наносим второй слой. И через сутки, через 24 часа можно продолжать ремонт. Тут по поводу этого преобразователя и по поводу труднодоступных мест. Вот производитель этого преобразователя в комплект с самим средством в комплекте идет вот такой скребок. Вот скребок, это тоже как бы жесткая такая. Щетки тоже скребка. И щетка и кисточка для нанесения. Ну тоже что-то наподобие этой. Немного пошире. Так вот, как по техничке там описано. Вот этим скребком надо как-то убрать ржавчину. Потом этой щеточкой. И второй кисточкой, которая там идет в комплекте маленькая, ей наносить. То бишь, такое средство, которое после даже такой чистки таким скребком должно дать какой-то эффект. Так что будем пробовать. А если у вас почищена болгаркой, то я думаю, эффект этот должен умножиться десятикратно. Но на сегодня я сейчас еще кое-где почищу и нанесу это преобразователь ржавчины. Ну и на сегодня будет все, потому что сутки он будет там, только работу продолжать можно через сутки будет, как написано в техничке. Так что на этом первая часть ремонта заканчивается. Всем спасибо за внимание. Ждите продолжения.